что вот у вас обстрелы, я так понимаю, сейчас сейчас. Днем и ночью. Дело в том, что и такие пролеты уже невозможно. Ну, опять что ехать нет. Учись нет, корм, нет. Потому что квартиры подняли цены такие, что это нереально. Ну, у меня вот мама эвакуировала, и она лежачая. И то после инсульта, и то, то метро Бангат она говорит что не, не лучше чем не, не лучше надо, чем, чем, там, чем а я выехать не могу потому что руки ну, перевозки дорого у меня нет ни денег. Да вот. и за счет вас, что вы проезжаете, тут как какую-то, ну, тут какую-то гуманитарку дают. Мы не видим такого, ну, как вы Правда, мы будем, это. будем это сенс, стараться, конечно, что... Консервы чтоб... колбасные, и вот аквасоля у томате, правда, уже смотреть невозможно. Уже даже голодовать будем, она не лезет. Ну, это, это честно и... А выезжать, во-первых, я наживала это всю жизнь. Эти стиралки, плазмы, холодильники, у меня денег нету.